Так обстоит с желаниями. Начало, середина и конец. Хронос отчаянный мудрец, следящий за скитаниями. А мы лишь стадо из овец, бегущих расширять сознание. Или к тебе, мой старенький отец, погреться у костра из ожиданий. Вдыхая воздух грозовой, и темный лес впитает боль, и скрип деревьев словно окон. Услышит Зевс, так одинок, и снег с небес напоминает, за нами наблюдает око. Да не, все нормально. Просто я пришел домой в 7 утра и, несмотря на дикую усталость, не почувствовал ни капли удовлетворения. Не мог долго уснуть от какого-то дикого количества странных мыслей. О том, зачем я вообще этим занимаюсь. Я ведь мог бы быть кем-то еще, да? Что город, в котором мы принадлежали друг другу, стал для меня невыносимым, ненужным. Я вот стоял перед зеркалом, открыл воду и долго смотрел на себя, пытаясь найти какие-то ответы. Знаешь, мне было жалко себя. В тот момент ты дико загнался насчет того, что все время я был для тебя кем-то не тем, кто мог взять все в свои руки и устроить нашу жизнь как-то более правильно. А что любовь? Она проходит, испаряется. Остаются только воспоминания, которые делают меня усталым изо дня в день и не дают собраться и начать все заново. А вообще зачем? Оно ведь так будет снова и снова. Мы ведь не меняемся сильно. Вот и я скорее остался тем же наглым, амбициозным мальчиком, который плывет по течению, иногда делает что-то прикольное, что нравится определенному кругу людей. Но знаешь, мне страшно. Страшно продолжать выдавать свою распущенность и неумение собраться и начать работать над чем-то новым за таинственный арт-хаус. Это скорее просто хаос, в котором я не могу разобраться, сделать выводы и начать новую жизнь. Со своими радостями, душевным равновесием и кем-нибудь, кто поможет забыть мне тебя. Я забываю о тебе и вспоминаю о тебе. Ты в моем сердце словно нож, ты в моем сердце как надежда. Разные, разные.
И вот все эти мысли становятся еще более мрачными и дурацкими. Я выпиваю 2 таблетки снотворного. Включаю серию фоном. Засыпаю. Просыпаюсь, а снег продолжает идти. Я сажусь, еду, сам не знаю куда. Чувствую себя частью этой машины. Набор механических действий. Пробки, люди вокруг, мигалки. Понимаю, что очень хочу трахаться. С кем угодно и где угодно. И это животное влечение приводит меня в клуб, в котором находится та, кто хочет испытать со мной это эфемерное счастье. Но в то же время я продолжаю бежать. И я не хочу, чтобы этот снегопад заканчивался. В нем ведь тоже заложен какой-то смысл. Нет никаких ангелов, что вернут нам разум, и демонов, что снова отправят меня к той девочке из клуба. И вот я снова в этом лесу. Снегопад закончился. Дерево, которое представилось мне дьявольским, должно сгореть, как чье-то раздутое эго. Не тлеть, а гореть. До корней и черного-черного снега.